Всем добрый вечер. Поставьте плюсики, видно меня, слышно, хорошо ли, плохо ли. Мгм. Отлично. Так, у нас есть опоздавшие, обязательно они к нам подтянутся. Я представлюсь, да, еще раз, меня зовут Костерева Виктория, я менеджер компании Reflame. Сегодня мы с вами разберем очень важную и актуальную тему, которая поможет вам дальше в вашей дальнейшей работе. Эта тема называется рекрутирование в соцсетях на холодном рынке. А именно это контакт и Инстаграм. Давайте начнем, наверное, с самого, да, более такого легкого, это с контакта. Смотрите, что мы делаем вообще ВКонтакте. У нас должно быть создано не менее 5 страниц. ВКонтакте мы выкладываем 15 фото, пишем посты, делаем репосты из групп, ставим хэштеги, добавляем в друзья, ставим лайки, рассылаем приглашения на бизнес и выкладываем короткие видео. А теперь по порядку я расскажу вам о каждом пункте. ВКонтакте, как вы знаете, это самая крупная социальная сеть в России. Для того, чтобы продвигать свой бизнес ВКонтакте, естественно, одной страницы недостаточно. То есть нужно зарегистрировать несколько страниц и заполнить их информацией. Как вы уже знаете, наверное, что каждая страничка, она скрепляется отдельным номером вот, для подтверждения смс-сообщения, да, чтобы войти в контакт. Вот. У каждой социальной сети есть также свои правила и лимиты. А чтобы вашу страничку не заблокировали, нужно прежде всего научиться правильно и грамотно на ней рекрутировать. А если вы хотите добиться более быстрого результата и хотите, чтобы у вас был больше поток людей, вам необходимо создать, как я уже сказала, ВКонтакте не менее 5 страниц. После создания страничек мы, естественно, начинаем их заполнять. Ваша страничка должна быть живой, так как люди будут идти на вас, да, интересной, красочной, яркой. В профиле у вас должна быть обязательно указана ваша настоящая фамилия, ваше настоящее имя, да, на аватарке должны быть тоже вы, ни в коем случае там не цветочки, собачки, кошечки и всякие остальные прелести. Также у вас должны быть фотографии, помимо основной, да, у вас должно быть несколько фотографий, которые будут сопровождаться определенными записью и будут сопровождаться хэштегами, вот, чтобы люди знали и видели, что вы разноплановая личность. То есть на вашей страничке может быть абсолютно все, что угодно, ну, конечно, в рамках разумного, начиная от того, как вы гуляете в парке, наслаждаетесь природой, да, и заканчивая тем, что вы, допустим, сидите на какой-то конференции и делаете селфи. Эти фото, они тем самым, да, вы привлекаете внимание людей и можете поделиться своими какими-то определенными мыслями, впечатлениями. То есть вы пишете пост. Вот вы выставили фотографию, написали запись и хэштег. Это называется пост. А после того, как вы прикрепили картинку и подписали ее, вам необходимо поставить хэштег. Чем больше хэштегов будет, тем лучше. Вот, потому что, как известно, хэштег – это слово, да, или несколько слов, написанных слитно, перед которым стоит знак решетка. Хэштеги вообще нужны для того, чтобы вы могли найти все сообщения, да, по какой-то определенной тематике. Ну, давайте посмотрим, сейчас я пример вам приведу. Вот Ольга, да, Семенова, на примере нашего спонсора. Вы видите, она выставила фото цветов, которые были подарены мне на день рождения. Вот, и она подписала, да, доброго утра, пожелала всем. Вот, написала, да, запись и поставила хэштеги. Вот, хэштегов должно быть много, они должны быть популярными, вот, и часто используемыми. Также на вашей страничке не должны быть, допустим, картинки все про бизнес. То есть у вас должно быть много разных, да, начиная также вот от цветов, заканчивая вот нашими лидерами, да, которые идут по сцене с чеками. Вот, и вы
каждый обязательно, в каждой картинке прикрепляете запись хэштегом. Вот, мы также ездили в Москву, Ольга выложила, да, фотографии вот зданий, как вы уже заметили. Вот, и тоже поставила подписи с хэштегами. Так, дальше. А после заполнения страниц мы приступаем к рекрутингу. То есть начинаем искать людей, да, и также, возможно, потенциальных своих партнеров. Искать людей и добавлять людей можно через поисковик, через поисковик, который находится в ВКонтакте. Ну, вы, наверное, видели, да, слева такая строка, написано «Поиск». Вот, и оттуда вы можете добавлять людей. Запомните, что люди должны быть, ну не то, что должны, они могут быть из разных городов. Да? Вот некоторые думают, что сидит человек и думает, вот люди все должны быть из моего города. Нет, на самом деле такого не должно быть, потому что мы работаем по всей России, странам СНГ. Вот, и люди могут быть абсолютно из разных городов, то есть вы не бойтесь, добавляйте, ничего страшного, наоборот, только лучше. Потому что так сможете нагнать более быстро и много народу. Запомните, что контакт вам разрешит добавлять 50, отправить 50 заявок в друзья. То есть более 50 у вас не получится. Это вот максимальное число. Вот, допустим, пример вам. Вы нашли интересующего вас человека, да? Вы зашли к нему на страничку, смотрите, изучаете ее. Обязательно обратите внимание, не занимается ли человек сам каким-то определенным бизнесом. После того, как вы убедились, что человек ничем не занимается, да, вы добавляете его в друзья. Обязательно ставите ему лайки. Некоторые называют это сердечками, классами, тут уже сами, да, решаете, что лучше. Лайки для чего мы ставим? Для того, чтобы привлечь внимание человека. И, естественно, добавлять его после этого в друзья. Бывает так, что совершенно посторонний человек, да, заинтересовался вашей страничкой и просит к вам друзья. Что вы делаете? Вы, опять же, должны зайти к нему на страницу, изучить ее, да, посмотреть, не занимается ли этот человек бизнесом, не ногти ли он делает, там, не волосы наращивает и тому подобное, да. Если вы видите, что человек, так сказать, чист, вы его добавляете в друзья, вот, и пишите ему приветственное письмо. Пишите, допустим, к вам добавилась там Елена, и пишите: Елена, добрый день, рада приветствовать вас на своей страничке. Вам могут ответить на это сообщение, а могут вас и проигнорировать. То есть это как бы ничего страшного, не переживайте по этому поводу. Вот. И через 2-3 дня вы ему уже можете отправить сообщение по поводу бизнеса. Да? То есть вы можете пригласить его уже к себе в команду. После того, как вы набрали определенное количество это, ну, не меньше 100 человек, да, в друзья, вы уже можете делать рассылку сообщений, то есть приглашать людей на бизнес. Шаблоны все вам дадут ваши спонсоры, обращайтесь, вот, нам только в радость вам помогать. Вот. Но запомните, что таких сообщений, которые вы можете отправить, всего 20 штук контакт пропускает. Вот. 20 сообщений, которые вы можете отправить в личку незнакомым людям. То есть, если будете рассылать больше, то это уже будет считаться как спам, и вашу страницу могут заблокировать. Вот. Давайте мы посмотрим еще на статистику, на слайд. Вот. Смотрите, добавляем, значит, в друзья. Всего контакт позволяет добавить 50 друзей в день, то есть больше не добавляем, контакт просто не пропускает. Лайки. В принципе, лайков можно ставить неограниченное, да, количество, но так, чтобы это все было разумно. Да, каждые 15-25 лайков система будет предлагать вам ввести капчу. Капча это что такое? Вот, допустим, может быть, наблюдали, да, что выплывает окно, где написано «Введите код».
и там высвечиваются вам циферки, буковки. Вот это и называется капча. Вот. И тем самым система будет отслеживать уже ваши действия. То есть если вы, да, там, будете ставить лайки с интервалом 390 секунд, и после 300 лайка вы будете заблокированы. Делать рассылку мы отправляем, когда делаем рассылку, 20 сообщений в день, и желательно писать 2 поста в день. Вот, это утром можно делать и вечером. Утром это потому, что люди едут на работу, да, сидят в телефонах, ну и вечером тоже едут с работы, и то же самое, они сидят в своих телефонах, в своих гаджетах. А сейчас мы перейдем к Инстаграму. Что мы делаем в Инстаграме, как мы рекрутируем? Мы создаем обязательно 5 аккаунтов. Если у вас нет 5 аккаунтов в Инстаграме, то в принципе работать бессмысленно, потому что также есть свои какие-то определенные лимиты и ограничения. Мы выкладываем красочные фотографии в Инстаграм, пишем посты, ставим также хэштеги, делаем подписки, ставим лайки, пишем комментарии, отправляем сообщения в директ. Давайте посмотрим, как мы подписываем фото. Я вам вот немного и посмотрим, и расскажу вам. Вот вам понравилось фото, и вы хотите выложить в Инстаграм. Под всеми фото должна быть подпись и хэштег. Ко всем подписям мы добавляем фразу. Ставь плюс под фото, вышлю информацию. Да? Допустим, вы написали какой-то текст, и в конце вы пишете вот эту вот фразу. Ставь плюс под фото, вышлю информацию. Люди будут смотреть на это, они будут, поверьте, вестись на это. Вот. И подписываем мы хэштеги, обязательно хэштеги, потому что сейчас это очень популярно. Вот. Тем самым у вас будет больше поток людей. То есть смотрите, какие можно вставить хэштеги. Да? Работа онлайн, работа на дому, работа без вложений, взаимные лайки, взаимные подписки, семья, гуляем, инстамама, будь собой, команда, любимая работа, интернет-проект, доход, успех, бизнес-сети. То есть ставим всевозможные хэштеги, всевозможный набор букв, но такой, чтобы был достаточно популярен. Вот смотрите, также на примере, да, Семеновой Ольги, нашего лидера. Вот, она выбрала также фото, написала текст, написала, что оставим плюс в комментариях, вышлю вам информацию. Вот, и подписала хэштеги. Команда успешная, лучший, бизнес дома, ну и так далее. Обязательно, что хочу вам еще сказать, обязательно у вас в Инстаграме, в профиле должна быть прикреплена вот такая вот запись, да, в основной информации, что это бизнес в интернете, да, что вы набираете партнеров, то, что доход легальный, обучение бесплатное, вложения не требуется, интересно, пиши. Вот, вы ставите ссылку можете поставить ссылку на контакт, можете поставить ссылку на Viber и WhatsApp. То есть на те сети, на которых вы вообще зарегистрированы. Текст можно придумать абсолютно разный, это уже как бы зависит от вас, на что вы способны. Давайте посмотрим теперь, на кого мы будем подписываться. Во-первых, вы должны определить, кто для вас будет целевая аудитория, то есть определиться, с кем вы хотите работать. Может быть, вы видели в Инстаграме, когда заходите, есть лупа. Мы нажимаем на нее и просматриваем все то, что нам предлагает сам Инстаграм. То есть мы выбираем нужное фото, открываем список тех, кому это фото понравилось, и делаем подписки. Может быть, видели, что когда вы делаете подписки, да, на некоторых аккаунтах там уже есть такое слово, да, подписка, вот, а в некоторых написано запрошено. Вот когда написано запрошено и эти аккаунты, да, окошечки,
горят сереньким цветом, это закрытые аккаунты. Вот, но вы как бы не переживайте, не зацикливайтесь на этом, все равно делайте на них подписку. Это хорошо, люди обязательно зайдут в ваш профиль, обязательно посмотрят его, потому что им нужно будет либо отклонить, либо принять вашу подписку. Вот, то есть в любом случае человек, он зайдет к вам и посмотрит, чем же вы таким занимаетесь. Вот, смотрите, пример я вам привела, да, в Инстаграме. Вы заходите в Инстаграм, у вас вот есть такие домик, лупа, фотоаппарат, сердечки и ваш профиль, да, вы нажимаете на лупу и смотрите, что вам предлагает Инстаграм. Я вот выбрала, да, мне понравилась мамочка с ребенком. Вот. Я захожу к ней, ставлю ей лайк, возможно, сделаю на нее подписку, даже невозможно, а сделаю на нее подписку. Вот, и нажимаю на вот слово «нравится», да, смотрю, то есть кто оценил ей запись, просто ее. Вот, открываю и смотрю. Вот тут вот много высвечивается людей всяких разных, непонятных, незнакомых нам. И под каждым человеком я делаю подписку. То есть, не разбираясь, все равно делаю подписку. Вот горят окошечки с подпиской. И вот, как вы видите, там два окошечка, где запрошено. Вот где запрошено как раз это у нас закрытые аккаунты, которые будут нас просматривать, да, и добавляться к нам, возможно. Вот, и такие вот открытые подписки. Вы не зацикливаетесь, да, на том, что это там может быть какой-нибудь фотограф или там еще кто-нибудь. Вы прям шлепайте, не бойтесь. Нам в первую очередь нужно нагнать людей, а потом уже будем смотреть по ходу ситуации. Куда приходят отклики? Ну, в первую очередь отклики приходят в директ. Да? Помните, что директ наш друг наш. А чаще всего люди могут ставить вам плюсы под фото или оставлять комментарии. Также вы им, как и ВКонтакте, да, как я вам говорила, вы им пишете обязательно приветственное письмо. Также вам будут писать ВКонтакте по ссылке и Viber и WhatsApp. Вот. В зависимости от того, какая ссылка у вас также стоит, на что у вас, да, стоит ссылка в профиле. Как вести общение с людьми? Самое главное правило – это введите начальную вписку с кандидатурой в той соцсети, в которой он вам откликнется. Да? Допустим, написал вам человек в Инстаграме. Вот, вы должны с ним вести переписку в Инстаграме. Ни в коем случае не перебрасывать его на контакт, да, говорить, что давай пообщаемся с тобой ВКонтакте. Нет. Сначала вы должны расположить в себе вашего, да, человека, вашего кандидата, вот, к себе, чтобы он понял, что все нормально. Вот. А после того, как кандидат посмотрит, да, допустим, видеоролик, или, допустим, после того, как вы ему пришлете суть работы, да, он соглашается, хочет присоединиться к вам, вот, вы ему тогда уже можете предложить перейти в другую соцсеть, в которой вам будет более удобно общаться. И что мы получаем, когда мы рекрутируем в Инстаграме? То есть, смотрите, чем больше аккаунтов вы делаете, тем лучше. Подписки. Вы, в принципе, можете делать подписки час 200 штук. За день получается 1000. 1000 подписок и можете делать 1000 отписок. Но более 200 подписок в час вы не делаете, потому что вашу страничку также могут заблокировать. И вы на нее больше никогда не зайдете. С отписками все то же самое, да, тоже 1000 подписок. Лайки, можете ставить 150 лайков за час. Комментарии вот я тут пропустила, но также вы можете оставлять 150 комментариев. Вот. Какие комментарии должны быть, допустим, заходите к человеку, да,
на страничку, выбираете фотографию, ну, я бы выбрала, да, опять же, какую-нибудь мамочку с ребенком, вот, и написали бы, да, какое чудесное фото, присоединяйтесь к нам в проект. Вот такие вот комментарии мы оставляем, то есть не пишем, что там кто-то там лапочка, солнышко и тому подобное. Вот, то есть обязательно приглашаем мы в нашу команду. Вот, и в директ мы отправляем не более 11 сообщений. Это то же самое, да, когда делаем мы рассылку, приглашаем людей на бизнес. Точно так же, как и ВКонтакте. Если есть какие-то вопросы интересующие, пишите, вот, потому что я заканчиваю свою презентацию. Вот, если кому-то что-то было непонятно, тоже пишите, расскажем вам подробно. Есть вопросы? Нету? Значит, нет ни у кого вопросов, я поняла. Вот, всем спасибо за то, что присутствовали. Всем до свидания.